владельцы этого имени всегда подумают, прежде чем начать действовать. Но их действия в основном приводят к застою в делах. Значение буквы «М» в имени говорит о заботливости, готовности помочь, некоторой застенчивости и мягкости. Носители этого имени способны нажить себе злейших врагов, часто являются причиной ссор и скандалов. Буква «А» в этом имени несет символ первооткрывателя. Внешний человек показывает практичность как ширма для сокрытия романтической мягкой натуры. И тонкая духовность, чувствительность, доброта, миролюбие. Острый критический ум, усердный работник, но не переносит безрезультатного труда. Люди с буквы «М» стараются сами везде побывать и везде все попробовать. В любви часто капризны и нуждаются в человеке, способном управлять отношениями и принимать противоречивый характер партнера. Букве «А» свойственна сила и лидерство для этого имени. Однако в работе проявляет незаурядный ум и способны достичь больших успехов. Значение буквы «Д» говорит не только о склонности к размышлению, всестороннему обдумыванию как философских, так и житейских проблем, готовности помочь, но и об упрямстве, гордости и независимости, а вследствие этого склонность к ошибкам, не всегда правильной оценке своих сил и возможностей. Владельцы такого имени застенчивы и с трудом сходятся с окружением. Романтики по натуре, они длительное время не могут найти подходящего партнера, который обладал бы таким же бесхитростным характером. Буква «Н» в этом имени дает людям силы не воспринимать все без разбора. В большинстве своем люди с этим именем бесстрашны и верят в людей. Им по силам преодолеть любое препятствие на своем пути. Гласная буква «А» придает движение вперед, но выбор и нрав этого имени диктуют другие буквы, заключенные в имени носителя. Обладатели буквы «Н» в этом имени отличаются стойким характером и умом. Носители этого имени готовы пожертвовать даже своей внутренней свободой и независимостью ради того, чтобы выполнить свою миссию по отношению к человечеству. Дорогой друг, поставь лайк под видео и подпишись на канал. Мы зависим от твоей помощи.